Привет! Вы находитесь на канале Кузовного автосервиса «Фаворит авто». В нашем канале мы показываем процессы восстановления автомобилей после ДТП. И сейчас на примере автомобиля Hyundai Accent мы вам покажем, каким образом будет производиться ремонт данного автомобиля. Итак, поехали! Рабочий цех, и перед нами автомобиль Hyundai Accent 2019 года. Автомобиль имеет повреждения правой части, а также повреждены передние и задние бампера. Ремонт данных элементов экономически нецелесообразен, поэтому наши специалисты по подбору запчастей уже подобрали новые оригинальные запчасти. Запчасти уже к нам поступили. Сейчас нам остается разобрать автомобиль, убедиться в том, что нет скрытых дефектов, и приступить к дальнейшему ремонту. Итак, поехали! Автомобиль разобран. В ходе разборки автомобиля мы выявили скрытое повреждение передней правой фары. Автомобиль теперь полностью готов для проведения дальнейших работ.
восстановлен. Если данное видео для тебя было интересным, подписывайся на наш канал и жми палец вверх. Впереди вас ждет много новых видео с нашими работами. Итак, до новых встреч!